На этот раз объектом рабочего посещения главы Петушинского района стала бывшая больница города Костерева, где на первом этаже был произведен капитальный ремонт. Напомним, что в результате реорганизации учреждений здравоохранения сегодня в Петушинском районе вместо 5 маленьких больниц действует одна центральная районная больница. Она включает в себя подразделения в Покрове, Пекше, Городищах и Костерево. Сегодняшняя поездка вместе с главным врачом ЦРБ была организована по моей инициативе. Ко мне обратились жители города Костерева с вопросами и где-то даже с претензиями о том, что вновь вводимое отделение плохо отремонтировано, здесь холодно. И поэтому мы вместе с Евгением Владимировичем вот сюда выехали сегодня, чтобы своими глазами убедиться о реальной ситуации, реальной обстановке. Видим здесь очень качественно отремонтированное отделение. Но, конечно, оно еще не в том состоянии, что можно перерезать ленточку и сегодня сюда переводить больных и пациентов. Значит, это будет чуть позднее, когда ремонт будет завершен. Но, в частности, были жалобы на то, что здесь холодно, система отопления смонтирована некачественно. Я собственными, так сказать, глазами сам убедился о том, что здесь достаточно тепло, температура нормальная, приемлемая. Поэтому очень надеюсь, что те усилия персонала, руководства Центральной районной больницы, они обернутся все-таки благом для жителей города Костерева, ну и в принципе всего района. В ходе ремонта были полностью заменены окна, установлены энергосберегающие светильники. Для удобства будущих пациентов в каждой палате установлен санузел. По словам Виктора Шурыгина, в здравоохранении района за 5 лет сделано и модернизировано многое. В 2015 году мы начали ремонт зданий бывшей Костеревской больницы. Мы сейчас находимся на первом этаже здания стационара, где раньше было неврологическое отделение. Вот так оно выглядит после ремонта. Порядка 5 миллионов рублей средств областного бюджета плюс обязательно медицинского страхования было вложено в этот ремонт. В настоящее время остались ряд работ, которые мы должны доделать перед переселением сюда, переводом, вернее, сюда, отделение, которое в настоящее время находится на 3-м этаже. И надеемся на то, что в новых условиях будет более комфортно лечиться нашим пациентам, которые находятся в Костеревской больнице. В скором времени планируется капитальный ремонт системы водоснабжения и канализации. Татьяна Найдюк, Светлана Анфилатова, Дарья Сапалова, телевидение Петушинского района.